Да, я в весеннем лесу пил березовый сок, с ненаглядной пивуньей в стогу ночевал. Что имел, не сберег, что любил, потерял. Был я смел и удачлив, но счастья не знал. А вот оно счастье, ребята, какие там за границей. Оно рядом с нами. В наших лесах, в наших деревеньках. Разуйте глаза, очистите свои ушки, и вы услышите истинное творение нашего Всевышнего, всемогущего Спасителя Иисуса Христа, Сына Божьего. Слава Ему, слава Ему! Я в весеннем лесу пил березовый сок, с ненаглядной пивуней в стогу ночевал. Что любил, не сберег, что имел, потерял. Был я смел и удачлив, но счастья не знал. Ох, прости нас, грешный Господи! На что мы меняем такую ляпоту? Ох, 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 ох.